сам маме помогал, я литру читал, полчаса я в день на компьютере играл. Чайник закипел, почту посмотрел, хоть и без подливы, но я кашу всю доел. Получал оценки в школе с плюсом 5, маме похвалился, можно поиграть. И скачал я доту, и пошла жара, и забил на школу, нафиг мне она. В доте видел смысл жить, мне хотелось больше всех убить. Появилась завались проблем, но решил устроить я Харлем.